В этом видео буду пытаться избавляться от скрипа в переднем колесе на своем ХВЗ. Колодки 88 года. Резина превратилась в пластик. При торможении очень сильно скрипит. Буду пытаться решать эту проблему. Пытаюсь их покипятить в воде с содой. Для начала я их отмою. Сколько по времени варить не знаю, я варил 5 минут. К сожалению, поваренной книги у меня под рукой не оказалось, так что решил экспериментировать. Так что теперь пусть настаивается. Потом сниму колодки, а бульон можно будет использовать для супа. Пока мама не пропалила мои эксперименты, нужно помыть плиту. После проварки я проехал уже пару километров и скрип пропал. На ощупь колодки точно такие же дубовые, но тем не менее мне это помогло и больше ничего не скрипит. Наверное, потому что я им пригрозил то, что я их еще и прожарю. Народ, если у вас были точно такие же проблемы, пишите в комментариях, каким образом вы их решали. Спасибо за просмотр, всего вам наидобрейшего, пока.